Вжитими заходами спільними зусиллями працівників кримінальної поліції головного управління національної поліції Миколаївської області та працівників кримінальної поліції заводського відділу було встановлено двох місцевих мешканців наркозалежних осіб. На теперішній час зазначені особи доставлені до заводського відділу поліції. Проводиться перевірка на причетність їх до скоєння інших кримінальних правопорушень. Це вішилка кажу. автомобиля. Разбил окно и украл видеорегистратор. Не знаю, не подбирал автомобиль. Какой попался, первый такой разбил. Что, вышел пройтись, может где-то найти денег. Вот нашел. Забрал аппаратуру, все, и ушел оттуда. Уже целенаправленно выходил, чтобы украсть. По краже привлекался в 2007 году. Мопед украл. Ну, выкатил его со стоянки. Еще есть 309 статья, часть первая. Вот недавно освободился. Дали месяц ареста меня. Месяц просидел, 30 декабря вышел. Под подъездом. Вот у меня подъезд буквально, вот как этот дом. 10 метров и стояла машина. Всегда стояла, никто никогда не трогал, все нормально. Стоял на сигнализации. Двор небольшой, но проходимый. Довольно-таки. Лег спать, все нормально. С утра встал, машина стоит. Я хожу курить просто под подъезд. Все было хорошо до того момента, как я не начал ее открывать и заводить. Тогда я увидел, что на брелке сработал удар, но брелок сам не сработал обошел машину и вижу разбитое стекло. Потом оказался свидетель, который рассказал, что это было час назад буквально. То есть я уже не спал, я находился дома. Я слышал сигнализацию, но подумал, что это не моя, потому что брелок, опять же, почему-то ответно, связь не сработала. Ну все, вызвал полицию, полиция приехала, полиция буквально там в течение 7 минут приехала. Работали молодцы, хорошо. Ну, большое спасибо вам. Большое не спасибо тем, кто это все делает. И хотел бы пожелать одно. Ребят, честно, следите за машинами и оставляйте их там, где положено. Хотя это может случиться с каждым.